2, 3, 4, 8. Весной в лесу очень хорошо. Можно под березой найти говно. Можно поебаться в брусничных кустах. Можно отсосать тихих местах. Можно яйца отрезать кваш. Можно у енота в голове сделать дыру. В эту дыру его можно пихать. После этого можно на муравейник насрать. Можно барсуку в жопу сунуть динамит. Можно медведю пирогу насрать, пока он спит. Можно отъебать белую бочку. Можно повесить за яйца 10 волков. Можно скворца засунуть в жопу лисе. Можно поебать стадо молодых гусей в весеннем лесу. Очень хорошо, на сегодня это все. Весенний лес, весенний лес. Мой член, медведю ванну Весенний лес, весенний лес. Мой член, медведю ванну